Рекс чего-то не спит, Рекс рычит. Рекс рычит и хвостом своим стучит. Рекс, чего ты сидишь ты один? Съешь тогда кабачковый блин. А не хочешь, дам угря, не рычи, хотя 3 дня. Погости ты еще у меня. Доставай переноску мою. Вот тогда я спляшу и спою. Я поеду домой к бабе Люсе родной, самой лучшей и дорогой.